История начинается с того, что рыцарь загоняет женщину в угол в лесу и нападает на нее с ножом. Девушка кричит о помощи, пытаясь оттолкнуть его, но к ее ужасу в тот момент, когда ее рука касается его лица, вся кожа на его голове слетает, обнажая слой красной плоти под ней. Рыцарь признается, что он колдун, который хочет разрезать и использовать ее красивое лицо для одного из своих заклинаний. Но как только он собирается ударить ее ножом, кто-то подходит к нему сзади и хватает его за голову. Колдун в шоке спрашивает, кто это, но темноволосый мужчина по имени Закин задает ему тот же вопрос. Закин говорит ему, что пытался заснуть, но крики на его территории помешали ему. Колдун понимает, что Закин тоже колдун, и он нарушил границы его территории, поэтому пытается уговорить Закина, говоря, что если тот его отпустит, то поделится с ним секретами могущественной магии, которые он открыл в своих исследованиях. Закин холодно отвечает, что ему не нужна магия, которая причиняет людям боль, и сжимает его голову в руках, забрызгивая кровью девушку, которая просто теряет сознание от шока. Закин сразу понимает, что, возможно, зашел слишком далеко и определенно нанес ей психологическую травму. Он использует магию, чтобы очистить место преступления, и все возвращается в норму. Кровь с лица девушки исчезает, а рыцарь снова становится самим собой и лежит на земле мертвой. После этого он замечает, что на женщине крест, и понимает, что она из церкви, а это плохая новость, потому что верующие – заклятые враги колдунов. И несмотря на то, что он спас ее, его могут обвинить в нападении. Но Закин решает, что это не имеет значения, и переносит ее в другую деревню, надеясь, что девушка подумает, что это был сон, когда проснется. Он пытается закончить магический круг, но что-то мешает ему, и магия не срабатывает. Он оборачивается и видит перед собой другого очень могущественного колдуна по имени Барб. Барб смотрит на странную сцену и спрашивает, что произошло. Закин объясняет, что он просто преподал урок мерзавцу, который забрел на его территорию. Барб не согласен с ним в том, что он назвал другого колдуна мерзавцем, потому что единственная цель колдунов — стремиться к власти, а другие люди — просто топливо, которое можно использовать, чтобы стать сильнее. Закин молчит, когда Барб чувствует, что из женщины на земле исходит много маны, и что они должны использовать ее в своей магии. Но Закин отказывается, говоря, что его не интересует жертвенная магия, и снова создает магический портал, чтобы перенести девушку в соседнюю деревню. Он пытается вернуться в свои покои, чтобы поспать, но Барб настаивает, что пришел к Закину не просто так. Он сообщает, что один из 13 архидемонов умер, и этого достаточно, чтобы привлечь внимание Закина. Архидемоны — это вершина колдовства, и те, кто получает этот титул, обладают повышенной маной и способностью командовать колдунами более низкого ранга. Барб объясняет, что самый сильный архидемон по имени Марка, который прожил 1000 лет, умер, и на его территории будет большой аукцион его имущества. Это убеждает Закина пойти туда, но он злится, что Барб идет с ним, потому что знает, что Барб пригласил его только для того, чтобы он мог быть паразитом и покупать вещи на его деньги. Они добираются до территории Архидемона, которая представляет собой шумный город под названием Киноидс. Там уже полно людей, которые пришли на аукцион, продают и покупают товары, а в темном переулке сидит группа рабов, ожидающих своих будущих хозяев. Закин замечает усиленную охрану, и Барб объясняет, что в последнее время некоторые колдуны похищают много девушек с большим количеством маны, чтобы использовать их в своей магии, что вызвало панику. Закин удивляется, зачем кому-то делать что-то настолько рискованное и вступать в конфликт с церковью, подозревая, что они, должно быть, планируют призвать что-то большое, например, демона. Они входят в аукционный зал и занимают свои места, пока ведущий пытается продать предметы разгоряченной публике. Барб замечает, что они находятся среди знаменитостей, среди которых есть несколько самых могущественных колдунов, которые рассматриваются как кандидаты на место покойного Марка Архидемона. Закин спрашивает, как выбираются преемники. На что Барб отвечает, что оставшиеся 12 архидемонов будут обсуждать и решать, кто из колдунов достоин занять трон. В конце концов, ведущий заводит толпу перед последним лотом аукциона, которым оказывается чистокровный эльф, редкая раса магических существ, которые ближе к богам и природе, чем люди. Как только Закин видит ее, он поражен ее красотой, и его сердце начинает биться чаще. Ведущий начинает торги с $10 000, и Закин сразу же называет $1 000 000. Это удивляет всех, включая Барба, который говорит ему, что это слишком много даже для эльфа, и спрашивает, для какого безумного колдовства он собирается ее использовать. Закин лишь улыбается так, что даже Барб становится не по себе. Он сразу же спрыгивает вниз, чтобы рассмотреть эльфа поближе,
и замечает цепочку на ее шее. Ведущий говорит ему, что это должно быть, чтобы она не сбежала, но никому не удалось сломать ошейник. Позже той же ночью, глубоко в лесу, где находится замок Закина, он решает попробовать поговорить с ней, но из-за того, что он много лет был девственником, он не знает, как разговаривать с женщинами. К счастью, прежде чем он успел что-то сказать, эльф заговорила и попросила его задать ей вопрос. Он сразу же поражен нежностью ее голоса и пытается вести себя спокойно, но вместо этого раздраженно говорит ей, чтобы она спрашивала. Она представляется как Нефи и с грустью в глазах спрашивает, как она умрет. Закин шокирован ее непониманием и сразу же говорит ей, что не собирается ее убивать, из-за чего она думает, что ее ждет судьба хуже смерти, увидев орудие пыток в утробе матери. Закин смущается, потому что так и не избавился от вещей предыдущего владельца, потому что ему было лень. Он оправдывается тем, что они просто для украшения, и настаивает, что хотя он и колдун, он не заинтересован в том, чтобы пытать или убивать ее по какой-либо причине. Он спрашивает, есть ли у нее семья, но она отвечает, что она сирота и проклятый ребенок, но не объясняет подробнее. Затем она спрашивает, зачем он купил ее, если не для того, чтобы принести в жертву или пытать, и потому что он пока не может открыто признаться ей в своих чувствах. Он говорит ей, что ей не нужно этого знать. Он подходит к ней и говорит, что им нужно найти комнату, где она могла бы остановиться. Она понимает это так, что он говорит, что она сама выберет, где умрет. И он понимает, что эту девушку, вероятно, поработили в очень юном возрасте и всю жизнь говорили, что ее продадут колдуну, который принесет ее в жертву. И это единственное, во что она верит. Это напоминает ему о его собственном трудном детстве, когда он был сиротой и вынужден был воровать и драться за еду, и он начинает сочувствовать ей. Он говорит ей, что хочет, чтобы она была жива, потому что она ему нужна, и это удивляет ее, потому что никто никогда не говорил ей, что она им нужна. Затем он ведет ее наверх и спрашивает, боится ли она высоты. Она отвечает, что позволит ему повесить ее так, как он захочет. Но ошарашенный Закин кричит на нее, чтобы она перестала говорить о пытках. Девушка извиняется за свою старую привычку и вдруг поскальзывается, но он хватает ее за руку и тащит наверх. Наконец он открывает комнату на вершине башни и говорит, что это ее комната, но приходит в ужас, увидев гильотину и кучу черепов внутри. Она смущена его противоречивыми сигналами и снова предлагает свою голову, но он быстро создает небольшой энергетический взрыв и полностью уничтожает все в комнате, оставляя ее пустой. Они оба заходят внутрь, и Нефи впервые проявляет интерес, выходя на балкон, чтобы посмотреть на Луну. Закин рад видеть эмоции на ее лице, но разочарован тем, что не может использовать колдовство, чтобы достать для нее Луну. Внезапно Нефи спрашивает, может ли она остаться в этой комнате, и Закин с радостью соглашается, начиная их дружбу. Нефи не могла спать в своей комнате, потому что там было так неуютно, поэтому она спала у трона Закина, а он не мог уснуть из-за волнения, потому что никогда раньше не был так близко к девушке. Когда взошло солнце, он решил позавтракать, а Нефи наконец проснулась и сложила плащ Закина, который она использовала как одеяло. Вскоре Закин вернулся с завтраком, и Нефи сразу же поздоровалась с ним. Оказалось, что никто раньше не здоровался с ним, поэтому он не знал, что сказать в ответ, и просто угрюмо сказал, что принес еду, и тут же пожалел об этом. Они оба принадлежат к банде и начинают есть, а Закин думает о том, почему он такой неудачник. Нефи замечает, что он ест то же, что и она, и это ее смущает, и она спрашивает об этом. Он понимает, что еда, которую он ест, слишком простая, и так едят только рабы и свиньи. Он понимает, что всегда будет разочаровывать, и снова начинает есть вяленое мясо, когда вдруг вспоминает, что это единственная еда, которую он когда-либо пробовал в своей жизни. Потому что, когда он был маленьким сиротой, это было все, что он мог себе позволить, и, может быть, кусок заплесневелого хлеба. Он задается вопросом, какую еду едят нормальные люди, когда вдруг Нефи говорит, что хочет приготовить для него еду. Это застает его врасплох, потому что он никогда не думал, что у него может быть аниме-вайфу, которая будет готовить ему еду. Он тут же надевает плащ и говорит Нефи, что они идут в город за продуктами. Они вызывают такси, но он вдруг понимает, что у него нет денег, потому что он потратил все до последнего пенни на Нефи. Он тут же начинает вести себя как заботливая мама и говорит Нефи, что они пойдут пешком. Он начинает думать, как раздобыть денег, и решает, не стоит ли ему просто пригрозить водителю такси. Но тут слышит шум и оборачивается, чтобы увидеть, как грабители угрожают водителю ножом. Они начинают хватать пассажиров, чтобы продать их в рабство. Когда Закин замечает, что это, похоже, вызывает у Нефи посттравматическое стрессовое расстройство,
потому что ее тоже, вероятно, поработили таким же образом. Он решает показать Нефи, какие они жалкие, и использует свое магическое заклинание, чтобы послать молнию в качестве предупреждения, которое пугает бандитов, и они тут же бросаются на него. Толстяк пытается напасть на него с топором, но Закин останавливает его удар двумя пальцами и разбивает топор на мелкие кусочки. Затем он делает вид, что бьет бандита, но вместо этого отбрасывает его назад, и тот падает на другого бандита. Бандиты начинают плакать, как маленькие дети, и звать на помощь, когда вдруг из ниоткуда появляется колдун. Оказывается, эти бандиты наняли колдуна, чтобы он им помог, и идиот в капюшоне тут же пытается напугать Закина, создавая магический круг, наполненный горящим пламенем. Но наш архидемон совершенно невозмутим и без труда сметает всю стену пламени. Это удивляет идиота в капюшоне, который тут же пытается нанести ответный удар, но, к его удивлению, его магический круг разрушен и теперь находится под контролем Закина. Он просто идет вперед и одним пальцем вызывает молнию такой силы, что на месте, где стоял парень в капюшоне, остается воронка. Затем он поворачивается к бандитам и просит их напасть на него, что пугает их до смерти, и они убегают. Затем он снова поворачивается к Нефе, надеясь произвести на нее впечатление, и говорит, что ей не стоит беспокоиться об этих хулиганах, потому что все знают, что они слабаки. К его удивлению, люди возле такси тут же начинают благодарить ее за спасение. А отвратительный мохнатый дает ему мешок с серебряными монетами в знак благодарности и просит защитить их до города. Он не может поверить, что деньги можно заработать так легко, ведь он помнит, что уничтожил много бандитов в своем капюшоне, но никто его раньше не благодарил. Но тут же понимает, что это все из-за Нефи, потому что с милой девушкой он выглядит не так страшно. По дороге в город Нефи спрашивает, почему он помогает этим людям, и, пытаясь сказать что-то умное, снова выставляет себя дураком. Добравшись до города, он начинает думать, куда пойти, и понимает, что ничего не знает о том, что нужно девушкам в повседневной жизни. И даже если он спросит Нефи, что ей нужно, она ничего не попросит. Он вдруг замечает магазин одежды и решает зайти туда вместе с Нефи, а продавец мохнатый тут же пугается, увидев колдуна. Закин к этому привык, поэтому просто подталкивает Нефи вперед и говорит мохнатому, чтобы тот купил ей платье. Мохнатый очарован ее красотой, но замечает рабский ошейник на ее шее. Она ведет себя весело и уводит Нефи в примерочную, чтобы переодеть ее в очень откровенное платье, которое носила моя бывшая, когда встречалась со своими лучшими подругами. Закин смущается и говорит мохнатому, чтобы тот немедленно одел ее, иначе он сожжет его магазин дотла. Мохнатый тут же возвращается и вскоре выходит с Нефи, одетой в красивое платье горничной. Мохнатый объясняет, что платье шито из высококачественного шелка, а сапоги обладают целебными свойствами. Закин спрашивает, нравится ли ей платье, и Нефи впервые отвечает, что оно ей нравится. Купив платье, они идут к кузнецу, который тоже его боится, но чувствует себя лучше, увидев хорошенькую Нефи. Он говорит кузнецу, что хочет, чтобы тот снял с Нефи ошейник, что немного удивляет кузнеца. Но он все равно смотрит на него, а потом говорит Закину, что ошейник обладает сильной магией и его нелегко снять. Затем он говорит Закину, что ошейник нельзя снимать силой, иначе это может привести к ее смерти. Он спрашивает, как лучше всего его снять, и кузнец говорит ему, что нужно найти оригинальный ключ. Закин вспоминает, что даже у модератора на аукционе не было ключа, так что это может стать проблемой. Закин благодарит кузнеца и дает ему немного денег, но тот отказывается брать плату и напоминает ему, что однажды на него напали бандиты, когда он подъезжал к дому Закина. И тогда он спас его и уничтожил бандитов. А кузнец и его дочь были так напуганы, что даже не поблагодарили его как следует и просто убежали. Закин говорит ему, чтобы он не беспокоился о таких мелочах, и уходит вместе с Нефи. К тому времени, как они покупают все продукты, уже вечер, поэтому Закин решает поужинать в ресторане и ведет Нефи в ближайший. Они садятся за столик, им приносят еду, но он замечает, что Нефи чувствует себя неловко. Она говорит, что никогда в жизни так не ела, а Закин думает, как они похожи в детстве. Он успокаивает ее, и она пробует маленький помидор, который поражает ее воображение. И в благодарность за это она кормит его с ложки. Пока Закин кормит ее, они ведут себя как влюбленные подростки. Другие посетители смеются над ними, что заставляет их чувствовать себя неловко, и они быстро уходят в ночь и возвращаются в замок.
На следующее утро Закин просыпается и видит, что Нефи стоит перед ним с улыбкой и спрашивает, не хочет ли он позавтракать. Закин удивленно встает, но радуется и спрашивает, правда ли Нефи приготовила для него еду, и она отвечает, что да, и она в столовой. Он идет вперед. Он поражен, когда видит столовую, которая выглядит как в сказке. Ведь раньше она напоминала кладбище, но Нефи полностью ее отремонтировала и убрала. Он подходит к столу и видит на нем свежеиспеченный хлеб, что удивляет его, ведь они никогда не покупали хлеб. Но Нефи отвечает, что испекла его специально для него. Он очень рад попробовать ее еду и садится, пока она наливает ему чай. Он спрашивает, ела ли она уже, но она качает головой, и Закин предлагает ей присоединиться к нему за столом, но она отвечает, что приготовила еду только для него, потому что забыла приготовить что-нибудь для себя. Закин предлагает ей половину своей еды, но замечает, что стул только один, и просит ее сесть к нему на колени. Они оба смущаются, но Нефи наконец садится к нему на колени, и он кормит ее с рук, а она в ответ кормит его супом, и он говорит ей, что теперь они будут есть вместе. Проходит пара дней, и Закин читает книги, сидя на лестнице в своей библиотеке. Когда приходит Нефи и спрашивает, что он все время изучает, он отвечает, что это колдовство и магические заклинания, и показывает на какие-то магические фигуры на бумаге. Он спрашивает, отличается ли колдовство Элвина, но Нефи с грустью отвечает, что не может использовать колдовство. Закин считает это странным, ведь у нее много маны по сравнению с обычным человеком, но он показывает ей основы. Рисуя магический символ и направляя часть своей маны внутрь, чтобы создать небольшую молнию. Затем он говорит ей, что можно добавить в круг время, когда магия активируется, область, которую она будет охватывать, и так далее. И чем больше маны они вложат, тем сильнее будет заклинание. Затем он снова показывает ей, вкладывая немного маны в круг, создавая еще больший взрыв, чем раньше. Он говорит ей, что любой, у кого есть мана и знания о магических кругах, может использовать колдовство, если потренируется. Но он говорит ей, что только Создатель может использовать свой собственный магический круг. Если только разница в уровнях не очень велика. Тогда человек с более высоким уровнем и монополем может взять под контроль круг более слабого человека. Затем она спрашивает, почему он рисует только снаружи круга, а не внутри. Закину нравится этот вопрос, и он говорит ей, что они могут нарисовать совершенно другой магический круг внутри другого магического круга. Но в большинстве случаев либо заклинание не сработает, либо оно даст сбой и нанесет большой ущерб. Только человек, который полностью овладел контролем над своей маной, может создать что-то подобное. И это также позволит ему захватить любой магический круг, что сделает его самым сильным колдуном на Земле. Он говорит ей, что многие пытались, но все потерпели неудачу, потому что это невероятно сложная задача. Затем он садится на стул, а Нефи спрашивает его, что он собирается делать со своими невероятными способностями. Закин думает об этом, но отвечает, что просто попытается выжить. Он продолжает рассказывать Нефи, что когда он был маленьким, у него не было ни денег, ни друзей, которые могли бы ему помочь. Он был совсем один в этом мире и воровал, чтобы выжить, но однажды колдун поймал его и посадил в темницу, чтобы использовать в качестве жертвы. Но перед тем, как его должны были принести в жертву, Закину удалось поменяться ролями и убить колдуна. Нефи с грустью говорит ему, что она никогда не была такой сильной, и когда Закин собирался ее утешить, он почувствовал, что в доме кто-то есть, и это испортило ему настроение. Он говорит Нефи оставаться дома и готовить ужин, пока он разбирается с незваными гостями. Незваными гостями оказались рыцари из церкви, а женщина-паладин использует свой священный меч, чтобы пробить защитный барьер Закина, и входит внутрь вместе со своими подчиненными. Закин тут же появляется перед воротами и начинает оскорблять церковь, что выводит рыцарей из себя, но паладин останавливает их. Закин понимает, что паладин похожа на кого-то, кого он видел раньше, и замечает, что у нее один из 12 священных мечей, которые невероятно сильны и являются символом власти церкви. Он вдруг понимает, что паладин — это та самая девушка, которую он спас на днях от странного безликого рыцаря-насильника, и думает, что убил бы ее, если бы знал, что она паладин. Закин говорит им убираться и использует базовое магическое заклинание против паладина. Но один из рыцарей тут же бросается вперед со своим щитом и блокирует атаку. Закин знает, что не использовал всю свою силу, но все равно впечатлен рыцарями. Черноволосый рыцарь кричит на него за нападение, но Закин оскорбляет его в лицо, разозлив его, и тот замахивается на него огромным топором. Но Закин бьет его магическим ударом, разбивая его доспехи и отбрасывая его прочь. Он говорит им немедленно покинуть его дом,
Но блондин не слушает и пытается замахнуться на него мечом, но Закин ломает меч пополам пальцами и бьет мужчину по голове, вырубая его. Он ставит ногу на лицо рыцаря и говорит паладину оставаться на месте, иначе он раздавит ему лицо. Она опускает меч и спрашивает, почему он пытает их, а не убивает. Закин отвечает, что если он убьет их, церковь пришлет кого-нибудь еще, но если он их покалечит, они расскажут всем, и люди начнут бояться его силы. Паладин понимает, что Закин блефует, потому что не хочет никого убивать, и достает меч, клянясь убить его. Закин создает магический круг, но она бросается вперед и разрезает круг пополам, удивляя Закина своей силой. Она продолжает бежать вперед, атакуя, но Закин спокойно уклоняется от всех ее атак и говорит ей, что не дерется с женщинами, а еще потому, что она напоминает ему Нефи. Она называет его злом только потому, что он использует магию и клянется уничтожить всех колдунов. Закин называет ее лицемеркой и утверждает, что она использует свою силу, чтобы убивать колдунов, не заботясь о том, виновны они или нет, что делает ее злой. Девушка приходит в ярость и бросается вперед, но Закин уклоняется и ставит ногу на меч. Паладин высвобождает меч и наносит удар Закину, но тот останавливает его магией и хватает меч в руки. Паладин очень сильна и просто подбрасывает Закина в воздух к дереву, раня ему руки. Затем она бросается вперед, чтобы закончить дело, но Закин уклоняется от удара и хватает ее меч. К его удивлению, она шепчет ему, что он должен притвориться, что она его убила, иначе церковь никогда не оставит его в покое и пошлет другого, более сильного паладина, чтобы убить его. Закин спрашивает, почему он должен верить паладину, и она отвечает, что он не убивал ее людей и спас ей жизнь раньше. Закин понимает, что если кто-нибудь узнает об этом, она умрет ужасной смертью от рук церкви. Он раздумывал, принять ли предложение, когда вдруг к Закину подбежал Нефи. Он кричит ей, чтобы она вернулась, но уже слишком поздно, потому что один из рыцарей бросает в нее копье, думая, что она тоже колдунья. Закин бросается вперед и вовремя отталкивает ее, а копье вонзается ему в руку. Он вытаскивает копье, когда вдруг чувствует очень сильное присутствие. Деревья вокруг начинают двигаться, а Нефи встает с горящими от гнева глазами и говорит им, что они заплатят за то, что ранили Закина. Внезапно из земли вырастают корни и поднимают его в воздух. Закин пытается остановить Нефи, и когда она наконец приходит в себя, то с ужасом понимает, что чуть не убила всех рыцарей и паладина, которые смотрят на нее со страхом в глазах, увидев, на что способна Нефи. Позже, той же ночью, Нефи перевязывает руки Закину, а он думает о том, как паладин извинился за то, что втянул Нефи, и ушел. Затем он поворачивается к Нефи и спрашивает, почему она не сказала ему, что может использовать магию. Она отвечает, что это не магия, а нечто под названием мистицизм. Зак вспоминает, что читал об этом, но думал, что это просто миф, потому что это противоречит всем законам магии. Нефи продолжает, что она единственная эльфийка, которая может это делать, потому что она была проклята при рождении. Она единственная эльфийка с белыми волосами, которая может разговаривать с животными и деревьями, и из-за этого люди называли ее уродом и ненавидели. Однажды на их деревню напали, и все жители сказали ей защитить деревню своими странными способностями, но она решила сдаться, пока всю деревню убивали. Она говорит Закину, что была счастлива, когда убивали жителей деревни, которые мучили ее всю жизнь, а потом плачет о том, какая она плохая, раз так думает. Но Закин говорит ей, что, по его мнению, она поступила правильно, потому что на его месте он бы сам убил всех жителей деревни и нападавших. Она думала, что он выгонит ее из замка, когда узнает, что она проклята, но вместо этого он берет ее за подбородок и говорит, что она всегда будет с ним, потому что он больше не может жить без ее еды. Нефи начинает плакать от облегчения, а Закин пытается ее утешить. Через некоторое время Закину наконец удается ее успокоить, и они садятся друг напротив друга. Нефи очень стыдно, что она так расплакалась перед своим хозяином, но Закин говорит ей, что ему понравилось, как она сегодня много говорила, хотя обычно она немногословна. Внимание Нефи привлекает его рука, и она спрашивает, сильно ли она повреждена. Зак наконец вспоминает о своей руке, но говорит, что боль уже прошла. Он снимает повязку и, к своему удивлению, видит, что раны полностью зажили. Он спрашивает Нефи, не она ли это сделала, но она отказывается, говоря, что ничего не делала. Закин понимает, что у Нефи много скрытых способностей, и, должно быть, она исцелила его, сама того не зная, когда он держал ее голову в своих руках. Он благодарит Нефи за исцеление, и она немного смущается.
Закин спрашивает, все ли в порядке, и она отвечает, что он никогда раньше ее не благодарил, поэтому она растерялась. Закин чувствует себя ужасно, понимая, каким грубым он, должно быть, выглядел, никогда не говоря ни слова благодарности, когда Нефи готовила и заботилась о нем каждый день. Он тут же извиняется перед ней, но она говорит, что он ее хозяин и не должен говорить спасибо или извиняться. Позже, той же ночью, Закин сидит на троне и думает о том, какой длинный день у него был. Он замечает Нефи, стоящую за колонной. Она смущенно смотрит на него и спрашивает, не хочет ли он спать с ним. Это застает Зака врасплох, и он не понимает, почему такая красивая женщина, как она, просит его переспать с ней. Он спрашивает, понимает ли она, что говорит. Нефи невинно отвечает, что в замке только одна кровать, которую Закин дал ей, чтобы она могла спать с комфортом. Он всю ночь просидел на неудобном троне, и она подумала, что ему будет удобнее спать с ней в кровати. Закин думает о том, какая Нефи чистая, и говорит ей, что он всю ночь сидит на троне, чтобы убедиться, что барьеры на месте и враги не попытаются проникнуть в замок, надеясь застать его врасплох. Она быстро понимает ситуацию и садится на пол, предлагая ему положить голову ей на колени, чтобы ему было хоть немного удобнее, чем на стуле. Закин не может поверить, что ему предлагают подушку для коленей, и знает, что только идиот откажется от такой подушки, поэтому с радостью соглашается. Он спрашивает, почему она так добра к нему, и она отвечает, что даже узнав, что она проклята, он все равно сказал, что хочет, чтобы она была рядом с ним. И принял ее мистические способности, за что она ему очень благодарна. Зак говорит ей, что ей не нужно его благодарить, и кладет руку ей на щеку, спрашивая, хочет ли она научиться правильно пользоваться магией. Он говорит, что, судя по тому, что он сегодня видел, она плохо контролирует свою магию. Но количество маны, которое она высвободила, было невероятным, особенно учитывая, что большая ее часть была подавлена из-за ее ошейника. Он не может обещать, что изучение основ магии поможет ей контролировать свои мистические способности, но, по крайней мере, она сможет лучше защищаться. Она спрашивает, сможет ли она защитить его от неприятностей, и Закин спокойно отвечает, что она уже защитила его от тех рыцарей из церкви сегодня. Она благодарит его за то, что он принял ее в ученицы, и говорит, что многие люди могут не понять его и подумать, что он жестокий. Но она знает и верит, что он добрый человек, который заботится о слабых. Она тут же обнимает его, и это так трогает Зака, что у одного из сильнейших демонов в этом мире наворачиваются слезы, когда он думает, как хорошо, когда в твоей жизни есть кто-то. На следующее утро, когда он пил чай, в комнату входит Барб и спрашивает, все ли в порядке, потому что он слышал, что на Зака напали рыцари из церкви. Закин говорит, что на него напали, но рыцари были очень слабы. Барб говорит, что он также слышал, что у одного из них был священный меч, и Закин говорит, что у девушки-паладина действительно был меч, и она была довольно сильна, потому что разрушила несколько барьеров вокруг замка. Пока они разговаривали, Нефи приносит ему чай, и он вдруг вспоминает, как она пролила его чай на аукционе. Закин быстро использует магию, чтобы поймать пролитый чай, а Барб спрашивает, та ли это эльфийка, которую он купил за такие деньги. Закин говорит, что да, и Барб спрашивает, почему он до сих пор ее не принес в жертву. Закин отвечает, что он не варвар и вместо этого взял ее в ученицы. Барб снова садится, понимая, что с эльфийкой рядом с ним Закин, вероятно, может использовать все виды магии, известные человеку. Закин раздражается, что Барб говорит о Нефи как о предмете, и говорит, что это Нефи отпугнула рыцарей своей магией. Барб вспоминает беспорядок, который он видел снаружи, и спрашивает Зака, не претендует ли он на место Архидемона. Закин думает, что ему нужен только ключ, чтобы освободить Нефи, но лжет и отвечает, что хочет занять это место. Он знает, что его вряд ли выберут, потому что он начал изучать магию всего 10 лет назад, в то время как другие маги изучают магию и ее свойства уже сотни лет и накопили огромные знания, к которым он даже близко не может приблизиться. Барб наконец встает и уходит, а Нефи спрашивает, друг ли он Зака. Закин сразу же отказывается, говоря, что у него нет друзей, но Нефи говорит, что ему, кажется, было весело с ним разговаривать. Позже, в тот же день, он берет Нефи с собой, чтобы починить магические барьеры, разрушенные паладином, в надежде, что она чему-нибудь научится. После этого дня Нефи начала изучать магию, одновременно выполняя все домашние дела. Она узнала все об основных магических кругах и часто готовила такую вкусную еду, что Закин хотел поцеловать ее руки. Он также пытался научить ее мистическим искусствам, но, к сожалению, это не очень хорошо получалось, потому что она все еще плохо контролировала их. Вскоре Нефи выучила все основы магии, и Зак сказал ей, что она знает достаточно магии, чтобы использовать простые заклинания.
Нефи обрадовалась этой похвале и сказала, что приготовит замечательный ужин в честь этого. Вскоре прошел месяц с тех пор, как он начал жить с ней, когда в барьер Зака попыталась проникнуть волшебная птица, но он остановил ее с помощью магического круга. Двуглавая птица спокойно передала ему небольшой конверт и тут же улетела. Закин открыл письмо и обнаружил, что его вызвали 12 архидемонов, чтобы он явился в город магов. На следующее утро он отправился в город и вошел в подземный слой, который предыдущий 13-й архидемон использовал как свой замок. Он вошел в огромную дверь и обнаружил, что она забита магами всех мастей. Как только он представился, один из архидемонов заговорил, и Закин сразу почувствовал огромное давление и силу их магии, которая полностью подавила его. Они начали говорить о том, какой он молодой, и Закин, собравшись с духом, с напускной бравадой спросил архидемонов, зачем они его сюда привели, чтобы зря тратить время. Или им есть что ему сказать. Один из архидемонов похвалил его за смелость и сразу перешел к делу, сказав, что он был выбран на должность 13-го архидемона. Сразу после этого архидемон создал в воздухе красный магический герб, в котором было столько маны, что Закину стало плохо. Архидемоны сказали, что этот герб принадлежал предыдущему 13-му архидемону, и если Закин согласится, то получит его вместе с силой и престижем. Закин посмотрел на архидемонов и спросил, почему они выбрали его, ведь есть маги гораздо старше, опытнее и даже могущественнее его. Архидемон согласился, что силы Зака еще очень слабы. Но дело в том, что у него есть скрытые способности, которые настолько сильны, что никто из магов, включая архидемонов, не может его убить. Он продолжил, что Заку было всего 8 лет, когда он убил очень известного мага, который был далеко не слабым. Хотя Закин был ребенком без магических способностей, он смог понять поток маны и технику магии, просто наблюдая за ней. И создал еще более мощные заклинания, чтобы убить мага и получить свободу. Архидемон сказал, что его магия настолько уникальна и сильна, что он может одолеть любого мага в мире, и никто ничего не сможет с этим поделать. Он может взять у них все, что захочет, и никто не сможет противостоять его силе. Он продолжил, что если Закин так силен в таком юном возрасте, то он обязательно станет одним из величайших магов в мире, когда вырастет. Закин посмотрел на них и спросил, если он такой сильный, то почему бы ему просто не убить их всех и не забрать все их имущество? Это рассмешило архидемонов, и один из старых архидемонов сказал Заку, чтобы он был осторожен, где стоит. Он сказал, что Закин действительно силен, но если он попытается перейти им дорогу, они заберут все, что дорого Заку. Будь то его дом, друзья, семья или все, кого он когда-либо знал, пока он не останется один и забытый, без ничего. Он сразу подумал о Нефе и о том, что не может подвергать ее жизнь опасности. Он начал думать о своих возможностях, потому что с того дня, как он стал магом, понял, что нормальной жизни у него не будет. Но стать архидемоном означало бы, что он ступит на еще более темный путь. Он знал, что Нефи не заслуживает этого, потому что будет страдать из-за этой тьмы. Архидемон вывел его из задумчивости и спросил, что он решил. Закин посмотрел на него и поставил условия для принятия титула. Архидемон спросил, чего еще он хочет, кроме титула одного из архидемонов, и Закин ответил, что хочет все имущество предыдущего архидемона. Маг согласился и передал герб, и Закин взял его в руки, официально став 13-м архидемоном мира. Той ночью он вернулся в свой замок, где Нефи с радостью приготовила ему тушеную баранину, которую он так любит. Нефи радостно поприветствовала его, но заметила, что с ним что-то не так. Он сказал, что встречался с другими архидемонами и теперь владеет имуществом предыдущего архидемона, которому принадлежала Нефи. Он достал ключ и сразу же снял с шеи Нефи рабский ошейник, который тут же упал на землю. Прежде чем она успела понять, что происходит, он сказал ей, что теперь он 13-й архидемон, и она ему больше не нужна, и выгнал ее из замка. Нефи сидела посреди ночи на пустой улице, не в силах осознать, что с ней произошло. Она встала, чтобы вернуться в замок, но нашла сломанный рабский ошейник и вспомнила, что ее хозяин, который говорил, что никогда не оставит ее одну, и хочет, чтобы она всегда была с ним, просто выгнал ее, как бездомную собаку. Нефи бродила по улицам, не в силах представить себе жизнь без своего хозяина, когда вдруг к ней подошла девушка и спросила, все ли с ней в порядке. Нефи медленно подняла голову и поняла, что это та самая девушка-рыцарь, которая напала на них месяц назад. Нефи была в таком ужасном состоянии, что подумала, что паладин пришел забрать ее жизнь.
Но вместо того, чтобы убежать, она приняла свою смерть с распростертыми объятиями и попросила рыцаря убить ее, потому что не хотела жить без своего хозяина. Паладин отступил и сказал Нефе, что у него нет таких намерений. Но Нефи подошла к ней и спросила, разве не долг рыцарей-ангелов убивать магов, и сказала, что она ученица мага, а значит, ее тоже нужно убить. Несколько человек, проходивших мимо, услышали этот разговор и подошли посмотреть, что происходит. Поскольку Нефи часто приходила на рынок за продуктами, большинство горожан узнали ее и подумали, что паладин пристает к ней, потому что Нефи работает на мага. Паладин сказал Нефи, чтобы она замолчала, потому что из-за нее она выглядит как серийный убийца, хотя это не так. Но прежде чем она успела что-то сказать, на место происшествия пришла крылатая женщина, которая помогла Нефи купить платье, и сказала паладину, чтобы он отступил. Рыцарь тут же попыталась объяснить, что не хочет причинять Нефи вред. Но толпа уже разозлилась и не хотела слушать никаких оправданий. Они начали оскорблять паладина, и все стало настолько плохо, что она упала на землю и разрыдалась. К счастью, Нефи вмешалась и сказала всем, что паладин ничего ей не сделал. Толпа замолчала, и женщина-птица спросила Нефи, почему она так ужасно выглядит. Паладин заплакала и закричала, что она ничего не сделала и просто беспокоилась, увидев Нефи одну на улице. Женщина-птица отвела ее в местную таверну, где паладин успокоилась и представилась как Чистел. Женщина-птица назвала себя Мануэлой и спросила, правда ли, что она ничего не сделала Нефи, потому что, кажется, узнала ее. Нефи остановила Мануэлу и сказала, что хотя они и дрались, Чистел никогда не пыталась причинить ей вред, а напал один из ее подчиненных. Чистел подумала о том, что у парня, на которого Нефи напала с помощью своей мистической магии, развился посттравматический синдром, и теперь он даже не может смотреть на растения, потому что боится, что они его съедят. Повар в таверне принес Нефи еду, но она сказала, что у нее нет денег. Мануэла сказала ей, чтобы она ела, а она заплатит, но сказала Чистел, что ей придется самой заплатить за еду. Нефи попробовала еду, и это напомнило ей о тушеной баранине, которую он с такой любовью готовил для Закина, и у нее на глазах выступили слезы. Она расплакалась, а Чистел с обеспокоенным видом спросила, что она сделала. Нефи сказала, что Закин ее выгнал, и разрыдалась, а Чистел и Мануэла подбежали к ней, чтобы утешить. Мануэля удалось ее успокоить, и, доев еду, Нефи рассказала им, что произошло. Чистел сказала, что думала, что он порядочный человек, но теперь кажется, что он просто использовал Нефи в своих интересах. Но Нефи защищала Закина и говорила, что он не такой. Мануэла спросила, что произошло перед тем, как он ее выгнал. И Нефи рассказала, что он пришел домой и сказал ей, что стал архидемоном. Это их удивило. И они объяснили Нефи, что всем городом управлял 13-й архидемон, который был довольно порядочным человеком. Но после его смерти все стало хуже, и девушек начали похищать маги, чтобы использовать их в качестве жертвоприношения. Чистел сказала, что церковь считает архидемонов своими заклятыми врагами, но священных мечей всего 12, а архидемонов 13, что ставит рыцарей в невыгодное положение. Чтобы уравнять шансы, церковь пытается напасть на нового архидемона, потому что он еще не набрал много сил, а значит, его легче убить. Нефи подумала, что Закин поэтому ее выгнал, но Чистел прервала ее и спросила, думает ли она, что Закин способен похищать девушек и использовать их в качестве жертвоприношения. Нефи быстро защитила Закина, сказав, что он не заинтересован в использовании кого-либо в качестве жертвоприношения и большую часть времени проводит за чтением книг по магии. Чистел поверила ей, потому что вспомнила, что Закин сдерживался, когда сражался с ней, потому что она была девушкой. Она сказала Нефи, что когда она впервые увидела его, он выглядел грустным и нуждался в помощи и сочувствии другого человека. Нефи поняла, о чем говорила Чистел, потому что вспомнила, как он был счастлив, когда она была с ним, и подумала, что ему нужна ее помощь, чтобы снова почувствовать себя счастливым. И встала из-за стола, сказав, что идет к Закину. Мануэла и Чистел тоже встали и спросили, не страшно ли ей идти одной. Нефи сказала, что ей все равно нужно идти, потому что, хотя Закен очень силен и никто не может легко его победить, он все равно может пострадать. А никто в этом мире не может быть счастлив, если он один. Она повернулась к ним с новым вдохновением и сказала, что хочет быть рядом со своим хозяином, когда ему понадобится помощь. Чистел улыбнулась и сказала, что в таком случае она пойдет с ней и тоже выполнит свой долг. Нефи забеспокоилась и спросила, будет ли она снова с ним сражаться, но Чистел сразу сказала, что просто проводит ее до замка.
Более того, она сказала, что есть маг, который использует имя Закина для совершения преступлений, подставляя его, и она хочет выяснить, кто этот злой маг. Вдруг дверь таверны открылась, и вошли 3 рыцаря, которые раньше сопровождали Чистил. Они испугались, увидев Нефи, а у парня с посттравматическим синдромом случился приступ, и он упал на пол. Внезапно все вокруг начало поглощать темнота, от которой никто не мог убежать. Тьма накрыла Нефи, а Чистел оттолкнула Мануэлу, спасая ее, и выбежала на улицу. Из темноты раздался сильный голос, который сказал, что это Закин, и что он заберет обеих девушек в свой замок и принесет их в жертву, чтобы увеличить свою силу. Тем временем Закин смотрел на луну, вспоминая Нефи, а рыцари из церкви ползали по земле, совершенно беспомощные перед архидемоном. Они не могли поверить, что даже 3 высокопоставленных рыцарей не смогли победить Закина внезапной атакой. Он повернулся и сказал им, что они не очень сильны и что ему даже не пришлось ничего делать, потому что они просто попались в ловушку, которую Нефи устроила во время тренировки. Это его расстроило, но он напомнил себе, что это к лучшему, потому что теперь никто не попытается причинить ей вред, и у нее достаточно друзей в городе, которые ей помогут. Он пошел обратно в свой замок, когда один из рыцарей схватил его за ногу и сказал, чтобы он не трогал Чистел, потому что она единственная, кто думает, что он не настоящий похититель. Прежде чем он успел что-то понять, Мануэла прыгнула на рыцаря, и они начали спорить. Раздраженный этим, Закин приготовился выгнать их всех из леса. Но Мануэла повернулась к нему и закричала, что Нефи похитили. Он удивился, потому что думал, что вовремя от нее избавился, но, видимо, было уже поздно. Мануэла сказала ему, что он должен ее спасти, а он подумал, что если он попытается ее спасти, то это явно покажет связь между Закином и Белым эльфом. Мануэла разозлилась на Закина за то, что он так растерялся, когда должен был спешить на помощь Нефи, и сказала, что она хотела вернуться. Он не мог поверить, что она хотела вернуться после того, как он так с ней обошелся и выгнал ее. Он опустил глаза и сказал Мануэле, что все маги в этом мире очень эгоистичны, и он не исключение. Поэтому он найдет Нефи и вернет ее, потому что она принадлежит ему и никому другому. Он поклялся, что она будет в безопасности, даже если ему придется пожертвовать ради этого всем миром. Он повернулся, создал магический круг и спросил Мануэлу, хочет ли она пойти с ним. Мануэла сразу согласилась, но, к его удивлению, все рыцари тоже набросились на него, умоляя взять их с собой, потому что им нужно сражаться за Чистел. Он сказал им отойти, чтобы он мог хотя бы произнести заклинание, и начал готовиться. Тем временем Нефи очнулась и обнаружила, что прикована к стене вместе с Чистел. Паладин спросил, все ли с ней в порядке, и Нефи сказала, что все хорошо, но кандалы блокируют поток ее маны. Вдруг издалека раздался голос, и появилась темная фигура, которая оказалась никем иным, как коварным змеем Барбом. Нефи сказала ему, что считала его другом Закина, но Барб посмеялся над ней, сказав, что у магов нет друзей. Он сказал, что Закин убил известного мага, когда ему было 8 лет, и этим магом был никто иной, как учитель Барба. После этого Закин унаследовал замок мага и все деньги, а потом потратил их на Нефи. Он сказал ей, что все богатства и замок принадлежат ему, а не Закину, и он собирается осуществить свою мечту, став 13-м архидемоном, пожертвовав Нефи и получив всю необходимую ему силу. Нефи открыла рот и сказала ему, что все его планы будут напрасны, потому что Закин уже стал 13-м архидемоном. Это очень удивило Борба, и он разозлился, что даже то, чего он так хотел, украл Закин. Он сердито схватил Нефи и потащил ее к магическому кругу, сказав, что после того, как он принесет их обоих в жертву, он станет сильнее Закина и сокрушит его. Он снова потащил ее, но Нефи сопротивлялась и сказала, что она принадлежит Закину, и ее не должен трогать такой ничтожный человек, как Барб. Это разозлило его, и он собирался напасть на нее с помощью магии. Но вдруг в пещере образовалась дыра, и из нее вышел Закин, поблагодарив Нефи за доверие и пообещав, что спасет ее. Барб спросил Закина, давно ли он знал, что стоит за похищениями, и тот ответил, что с тех пор, как увидел похитителя лиц. Этот парень был очень слаб и не смог бы самостоятельно преодолеть барьер вокруг замка, значит, кто-то ему помогал. Закин знал только одного человека, который мог преодолеть его барьеры и проникнуть на его территорию, и это был Барб. Закин знал, что Барб специализируется на создании карманных измерений и перемещении и вызове вещей с их помощью. Он заметил, что сразу после того, как с похитителем лиц и святыми рыцарями было покончено,
Барб появился у его двери, как будто хотел проверить результат. Было бы глупо с его стороны не заподозрить его после всего этого. Барб усмехнулся и спросил, почему он все еще принимает его и угощает чаем, зная об этом. Закин ответил, что просто хотел узнать его план. Затем Закин обратил внимание на Нефи, которая покраснела, увидев его. Он заявил, что Барб не простит ему того, что он обидел его девушку, и направил на него магическую атаку. Барб попытался защититься, но Закин внезапно набросился на него и одним ударом сломал ему руки. Затем он сломал ему ноги, и Барб упал на колени, крича от боли. Закин подошел к Нефи и освободил ее от оков. Он нервно спросил, не причинил ли он ей боль, и она заплакала, подбежав к нему. Она сказала, что ей было больно, но ему было гораздо больнее, чем ей. Она сказала, что он ее хозяин, и если он скажет, что она ему больше не нужна, она должна будет это принять. Но ей не хотелось оставлять его одного и страдать, зная, что ему больно. Она уткнулась лицом ему в грудь и попросила его больше не оставаться одному. Закин не решался обнять ее, потому что чувствовал себя виноватым за то, что бросил ее. Но он преодолел это чувство и обнял ее. В это время Барб пришел в себя и напал на Закина сзади. Нефи забеспокоилась, но Закин заверил ее, что ничего не случится. Магический круг, который создал Барб, разрушился и исчез. Он попытался создать еще один магический круг, но тот тоже рассыпался в пыль. То же самое происходило со всеми магическими кругами, которые создавал Барб, и он не понимал, почему его магия не работает. Нефи тоже была в замешательстве и спросила Закина, что происходит, и он напомнил ей о высшем колдовстве, о котором он ей когда-то рассказывал. Высшее колдовство, которое разрушает магический круг противника, вставляя в него другой магический круг, действительно возможно для Закина. Он показал Нефи, как это делается. Он создает такие же магические круги, как у Барба, и накладывает их друг на друга, чтобы они естественным образом нейтрализовали друг друга. Барб испугался и спросил, не наследие ли это первого мага, которого он убил. Но Закин сказал ему, что если бы старый маг мог это сделать, он бы не умер. Он рассказал, что ему было 8 лет, когда тот человек похитил его, и он запомнил магический круг, который тот использовал. Закин сказал, что в отчаянной попытке спасти свою жизнь он нарисовал этот круг на своей ладони кровью, не зная, сработает ли это. Но когда злой маг поймал его, когда он пытался сбежать, и применил к нему заклинание молнии, Закин инстинктивно использовал его против него. Из-за этого магический круг злого мага был разрушен, и Закин поразил его молнией. Барб заявил, что это была просто случайность, и создал сразу несколько магических кругов, но Закин разрушил их все за пару секунд. Барб потерял надежду, потому что некоторые из магических кругов, которые он только что использовал, были совершенно новыми, и Закин никогда их раньше не видел. Он спросил, как ему удалось так легко все разрушить. Закин сказал Барбу, что он жалкий третьесортный маг, если это лучшее, на что он способен, потому что даже новичок мог бы справиться с его магией, если бы знал, когда это делать. Он рассказал, что полностью сосредоточился на изучении магии после того, как стал магом, и полностью отключился от внешнего мира. Даже его друзья с улицы не искали его, но Барб искал. Он приходил к нему при любой возможности, и даже когда Закин велел ему убираться с его территории, он не послушался. Они даже дрались друг с другом, но со временем Закин решил смириться с его присутствием, и они стали неплохо ладить. Барб сказал, что мог бы убить его в любой момент, но ему было интересно посмотреть, на что способен такой сопляк, как он. Закин решил показать ему свои истинные способности и создал сложный многослойный магический круг, который поглотил все магические круги Барба, которые он разрушил ранее. Барб спросил, поглотил ли он его магические круги, и Закин ответил, что это хорошее выражение. Он сказал Барбу, что тот действительно достоин быть кандидатом в повелители демонов. Это напомнило Закину, что когда он стал 13-м повелителем демонов, ему дали новый титул «Убийца-волшебниц». Как только Закин назвал свой титул Барбу, он использовал магическую силу, накопленную в его сложном магическом круге, и направил ее на него. Барб получил прямой удар и упал, корчась от боли. Он понял, что даже если бы он был архидемоном, он не смог бы остановить удар Закина, не говоря уже о том, чтобы победить его. Закин подошел к нему, и Барб умолял его о пощаде, признавая свое поражение. Он поклялся отдать ему все свои знания и больше никогда не показываться ему на глаза, и Закин внезапно остановился. Барб попытался напомнить Закину о старых добрых временах и о том, что они были друзьями, но он не собирался поддаваться на его сладкие речи. Он нанес Барбу еще один сокрушительный удар, от которого задрожала вся пещера. Но когда пыль осела, оказалось, что он просто ударил по земле рядом с ним, чтобы напугать его.
Закин рассмеялся и сказал Барбу, что ему не нужно паниковать, потому что он не хочет его убивать. Причина этого проста. Барб разбирается в алкоголе, и Закин хочет и дальше наслаждаться прекрасными винами, которые он приносит. Он уверен, что Барб не представляет для него угрозы, но это его раздражает. Он сказал Закину, что если тот оставит его в живых, он обязательно убьет его, сколько бы времени на это не потребовалось. Закин сказал ему, что он может попробовать, но после того, как проиграет, он должен будет угостить его выпивкой. Барб был совершенно сбит с толку и спросил, почему он не хочет его убивать, ведь нет смысла оставлять его в живых. Закин просто сказал ему, что теперь он архидемон и может делать все, что захочет. Он сказал Барбу, что если тот так сильно хочет быть убитым, то должен стать сильнее и представлять для него реальную угрозу. Нефи был рад это видеть, а Мануэла тем временем спасла Шастелла. Как только они вошли в гигантский магический круг на земле, он внезапно активировался, и Закин спросил Барба, действительно ли он хочет продолжать после того, как только что получил по заднице. Барб ответил, что ничего не сделал, и Закин заметил брешь в его магическом круге, образовавшуюся в том месте, куда он ударил раньше. Закин крикнул Нефи и другим девушкам, чтобы они убегали, когда магический круг начал работать и в воздух вырвалось большое количество маны. Он спросил Барба, что, черт возьми, тот пытался сделать, и тот ответил, что собирался вызвать настоящего демона. Закин был ошеломлен, услышав это, и мана начала принимать форму настоящего демона, пугая всех. Демоны были частью мифов этого мира, и говорят, что когда-то они жили на Земле, а потом ушли в другое место. Кажется, ни у кого нет точных доказательств их существования. Но предполагается, что символы, используемые магами в магических кругах, и символы, используемые церковью, основаны на знаниях о демонах и богах. Закин понял, что Барб сделал что-то возмутительное, вызвав демона, но потом заметил, что это был несовершенный вызов. Он подумал, что это произошло из-за того, что он вмешался в магический круг, и никто не был принесен в жертву для этой магии. Но несмотря на то, что это была лишь тень настоящего демона, он мог сказать, насколько он силен. Закин потерял надежду, когда угрожающая аура демона прижала его к земле. Он понял, что демон намного сильнее всех архидемонов, с которыми он сталкивался раньше, и как бы он ни был силен, он не сможет победить его. Демон превратил свои щупальца в руку и подошел к Закину, который подумал, что так он и умрет. Но вместо того, чтобы напасть на него, демон просто опустился перед ним на колени и назвал его своим королем. Закин понял, что демон реагирует не на него, а на символ архидемона на его руке. Он задумался, какая невероятная сила попала в его руки, но решил использовать ее с пользой. Он приказал демону вернуться туда, откуда он пришел, потому что этот мир не для него. Демон молча посмотрел на него, а затем начал возвращаться в магический круг, сотрясая землю при своем уходе. Когда он наконец ушел, Закин упал на колени, и магический круг исчез. Но теперь пещера начала разрушаться, и Закин сразу же подхватил Нефи и двух других девушек. Он попросил Барба тоже держаться за него, и тот ухватился за его одежду, когда Закин выбежал из пещеры. Обломки вот-вот заблокируют выход, когда внезапно туда прибыли святые рыцари с Шастеллом. Благодаря им все смогли благополучно эвакуироваться. После спасения Шастелла один из рыцарей заплакал, а другой попытался сказать Закину, что они здесь только для того, чтобы спасти своего лидера и мирных жителей. Они настаивали, что не собираются сотрудничать с таким злым магом, как он, и Закин просто сказал им идти домой, если они закончили разговор. Рыцари прокляли его, уходя, а Мануэла поблагодарила его за спасение и попросила поговорить со своей девушкой. Когда она тоже ушла, Закин повернулся к Барбу и спросил, собирается ли он с ним драться. У Барба не было ни сил, ни смелости противостоять ему после того, как он увидел, как тот победил демона, поэтому он просто пошел вперед и исчез в черной дымке. После этого Закин и Нефи наконец остались одни и смутились, как только поняли это. Она заговорила первой и сказала Закину, что хотела бы остаться с ним. Он понял, что она стала сильнее морально и эмоционально. Но есть кое-что, что он хотел бы изменить сейчас. Закин опустился на колени перед Нефи, чтобы признаться ей в своих чувствах и пообещать, что больше никогда ее не обидит. Он сказал ей, что ей больше не нужно называть его господином, потому что она больше не его рабыня или ученица. Он сказал, что хочет для них чего-то большего, а потом покраснел, не в силах произнести ни слова. Закин не мог заставить себя сказать Нефи, что любит ее. Поэтому он встал, крепко обнял ее и сказал, что она принадлежит ему. Он сказал ей, что она всегда будет его, даже после смерти. Они оба на мгновение покраснели, но потом Закин упал на колени, спрашивая себя, почему он не мог просто сказать ей, что любит ее.
Но того, что он сказал, было достаточно, чтобы Нефи заплакала от радости. Она достала из кармана сломанный ошейник и попросила Закина надеть его на нее. Она хотела носить его как напоминание о том, как она появилась в жизни Закина, и он принял ее чувства. Он осторожно надел его ей на шею, подумав, что он великоват для обручального кольца. После этого они вместе встретили рассвет, и Нефи спросила его, какие теперь у них отношения, если они больше не рабы и не ученики. Услышав это, он замолчал и покраснел, надеясь, что кто-нибудь ответит ему. Вскоре после этого новость о новом архидемоне распространилась по всему региону. Люди говорили о том, что Закин выглядит устрашающе, но на самом деле он хороший человек. Двое других колдунов, которые были главными кандидатами на роль архидемона, тоже услышали это, но, похоже, их не волновало, что колдун, который намного моложе их, занял место, на которое они претендовали. Однако были люди, которые не были рады тому, что Закин стал новым архидемоном. Среди них был епископ, который командовал чистилом. Она сказала ему, что хочет отказаться от миссии по поимке Закина, и даже заявила, что его подставили в деле похищения. Кардинал очень серьезно отнесся к ее словам и немедленно лишил ее титула ангельского рыцаря. Частил поняла, что церковь опустилась до нового уровня, потому что они больше заботятся о том, чтобы осудить ее, чем решать реальные проблемы. Ее подчиненные пытались убедить кардинала, что он совершает ошибку, но она попросила их замолчать. Увидев, что Закин твердо стоит на своем, она тоже захотела стать такой же, как он, и решительно посмотрела на кардинала. Чистила дала свой священный меч кардиналу и ушла с поста ангельского рыцаря. Она вспомнила, как когда-то была наивной девочкой, которая думала, что священный меч даст ей силу спасти мир. Но в итоге она стала послушной служанкой церкви, которая ничего не могла сделать по своей воле. Она выглядела грустной, и кардинал сказал ей не расстраиваться. Он заверил ее, что со временем он пересмотрит свое решение, и она снова станет ангельским рыцарем. Чистил не поняла, что он имел в виду, и старый священник сказал ей, что священные мечи выбирают своего владельца, и поэтому она не та, от кого они могут просто отказаться. Он положил руку на плечо Чистила и пообещал, что сделает все возможное, чтобы решить эту проблему. Но сейчас кардинал не мог предложить ей ничего, кроме политической защиты. Он сказал Чистилу, что к ним направляется самый могущественный владелец священного меча по имени Рафаэль, и она испугалась, услышав это имя. Она знала Рафаэля как самого сильного и безжалостного ангельского рыцаря и была уверена, что он пришел сюда, чтобы избавиться от нее как от предателя церкви. С другой стороны, Закин читал книги в своей библиотеке, чтобы узнать больше о гербе архидемона на своей руке. Он решил сделать перерыв, потому что ничего не нашел. И тут в комнату вошел Нефи. Она шла так тихо, как только могла, и Закин позволил ей попытаться удивить его. Но когда она попыталась закрыть ему глаза, то поняла, что это невозможно, потому что он стоял на книге. Нефи покраснела, поняв, что у нее ничего не получилось, и у нее не было особой причины удивлять Закина. Закин нашел ее очень милой, но, как всегда, не мог признаться в своих чувствах, поэтому просто спросил, не хочет ли она чего-нибудь, и она ответила, что обед готов. Она приготовила для него полноценный обед, и Закин был поражен, увидев это. Они сели за стол, и первый же кусочек еды отправил их в страну чудес. Затем он попробовал пудинг, который она приготовила, и тоже был поражен его вкусом. Когда он вдруг заметил, что барьер вокруг его замка разрушается, Зак попытался атаковать незваного гостя издалека, но тот защитился с помощью барьера. Незваный гость был странным человеком, похожим на ящерицу, который использовал мощное магическое заклинание, чтобы прорваться через ворота замка. Он быстро добрался до столовой, и даже Закин был впечатлен тем, что ему удалось пройти все ловушки, которые он расставил на пути. Человек-ящерица в доспехах был могущественным магом по имени Валер, которого Закин видел в тот день, когда купил Нефи на аукционе. Валер хотел убить его и занять место архидемона, но Закин холодно сказал ему подождать, потому что он сейчас наслаждается обедом. Валер на мгновение опешил, но затем он высвободил свою чешуйчатую руку, разорвав при этом доспехи. Он напал на Закина, который без труда заблокировал его удар, а когда ящерица открыла рот, чтобы выстрелить в него магическим лучом, он просто вырубил его ударом ладони. Шлем ящерицы упал, и Нефи подошла проверить Валера. Закин сказал ей оставить этого ублюдка лежать без сознания на полу, но она ответила, что это девушка. Закин увидел, что настоящий маг в доспехах был всего лишь ребенком, и испугался, поняв, что вырубил ее. Но Нефи заверила его, что девушке ничего не угрожает, и он успокоился. Он взял Валера на руки и отнес в гостевую комнату.
Девушка вскоре открыла глаза и первым делом ударила Закина, который с легкостью заблокировал ее слабый кулачок. Он сказал ей поблагодарить Нефи, потому что именно она убедила его не убивать ее. Валер спросила, почему он оставил ее в живых, когда она пыталась его убить, и Закин просто ответил, что Нефи хотела спасти ей жизнь. Затем он спросил, почему она вообще напала на него, и Валер нервно ответила, что хотела власти, потому что была слишком слаба. Она знала, что Закин новый архидемон, и слышала о его репутации человека, который может отменить магические заклинания. Поэтому она подумала, что если не будет использовать заклинания, то сможет победить его. Закин согласился, что ее план был хорош, потому что он не смог бы противостоять ее расовым навыкам своими приемами. По ее сильной чешуйчатой руке и магическому дыханию, которое она пыталась выпустить, он понял, что Валер дракон. Он знал, что драконы могут жить 1000 лет, и удивился, почему девушка решила напасть на него. Но когда он увидел, как она нервно дрожит перед ним, он вспомнил свое прошлое. Он тоже охотился на легкую добычу, чтобы украсть еду, и его часто ловили и избивали. Именно это сейчас и произошло с Валером. Закин знал, что в таком случае есть только один правильный ответ на ее действия. Он заявил, что Валер будет наказана за попытку напасть на архидемона, но ее наказание будет заключаться в том, что она будет помогать Нефи по хозяйству в течение недели. Валер и Нефи были шокированы, но Закин просто хотел научить девушку-дракона хорошим манерам и порядочности, даже если она хочет быть злодейкой. Валер робко спросила, не собирается ли он ее съесть, и Закин был озадачен. Ее голос дрожал, когда она сказала, что люди верят, что поедание драконьего мяса делает их сильнее. Нефи удивилась, услышав это, и спросила Закина, правда ли это, и он ответил, что существует много древних легенд о том, как использование частей дракона может значительно усилить человека. Он просто сказал Валеру, что если он съест такую маленькую девочку, как она, то у него будет только неприятный привкус во рту, и она чуть не расплакалась. Закин был смущен, потому что Валер не поняла, что он шутит. Он вспомнил свое прошлое на улицах, где старшие дети делились с ним едой, когда его били за воровство. Закин сразу же спросил Нефи, есть ли у них остатки еды, и она принесла суп для девушки-дракона. Валер не хотела его благотворительности и собиралась выбросить еду. Но Закин пригрозил ей, что ненавидит людей, которые выбрасывают еду. Он пригрозил убить любого, кто выбросит еду, приготовленную Нефи, и девушка-дракон испугалась и подчинилась. Она неохотно откусила кусочек и сразу же поняла, что ей нравится. Она быстро доела суп, и Закин сказал ей, что после этого она должна помогать Нефи. Валер спросила, не против ли он, чтобы она осталась наедине с его девушкой, потому что она может причинить ей боль или сбежать. Закин сказал, что она может делать все, что захочет, но предупредил, что связываться с ним опасно, особенно теперь, когда он знает ее секрет. Он также предупредил, что Нефи намного сильнее ее. Даже после всех этих разговоров Закин беспокоился, что все может стать опасным, поэтому он осторожно наблюдал, как Нефи и Валер стирают белье. Кажется, они неплохо ладят, и Валер заметила, что если бы у Закина был более широкий рот, драконы считали бы его красивым. Она боялась силы Закина, но Нефи заверила ее, что он не из тех, кто использует свою силу против слабых. Затем Нефи спросила Валера о ее планах на будущее, и она ответила, что должна стать сильнее любыми способами, но сейчас она не осмелится напасть на другого архидемона. Они продолжали разговаривать, и Валер в конце концов призналась, что ей некуда возвращаться. Даже Закин пожалел ее, услышав это. В течение следующих нескольких дней Валер постепенно привыкала работать с Нефи, а расследование Закина о гербе, архидемона и истинных демонах пока не дало никаких результатов. Валер позвала его на ужин, и они сели за стол. Во время ужина Валер внезапно извинилась за то, что испортила Закину обед, когда вторглась в его замок. Он нашел ее милой, но не слишком отреагировал. Затем он сказал Нефи, что собирается снова исследовать базу бывшего архидемона и возьмет девушку с собой. Она смутилась, услышав это, и спросила, действительно ли он собирается поделиться с ней знаниями о предыдущем архидемоне. Она спросила, что будет, если она украдет у него эти техники и знания, и Закин просто ответил, что эти вещи предназначены для того, чтобы их украли. Валер не понимала, зачем он это делает, и Закин сказал ей, что ему все равно, что она долгоживущий дракон или сильный маг. Для него она просто ребенок, и он не будет возражать, если она будет делать все, что захочет в его доме. Валер сначала заплакала, и Закин нервно взъерошил ей волосы, сказав, чтобы она перестала плакать и продолжила есть. Затем он сказал ей, что если бы он работал на него, было бы лучше, потому что никто не стал бы нападать на подчиненного архидемона. Валер покраснела, принимая его предложение. Она заснула, как только они отвели ее в комнату, все еще держа ложку в руке. Закин забрал у нее ложку,
но Валер бессознательно схватила его за палец и назвала папой. Нефи улыбнулась Закину и сказала, что, похоже, у них теперь есть ребенок. Он несколько секунд не мог ничего сказать и покраснел, а Нефи еще несколько секунд не могла понять, что она только что сказала. Они оба были слишком смущены и пытались придумать оправдание. Но когда они успокоились, Закин взял Нефи за руку, думая о том, как бы он хотел создать с ней нормальную семью. Прошла неделя с тех пор, как Валер приехала в резиденцию Закина, и она неплохо устроилась здесь, живя с Нефи и помогая ей по хозяйству. К ее удивлению, с ней обращались не как с рабыней, и никто не заставлял ее делать то, что ей не хотелось. Более того, когда она выполняла определенные задания, Нефи хвалила ее. Она записывала все это в свой дневник по ночам и думала, что не знает, как относиться к Закину, потому что он невероятно сильный повелитель демонов, но никогда не ведет себя так, потому что он удивительно нежный и замкнутый. Она также не могла понять отношения между Нефи и Закином, потому что на ней был рабский ошейник. Но при этом вела себя не как рабыня, потому что ела за одним столом с Закином, и он даже давал ей уроки в библиотеке, чтобы научить ее магии. Единственное, чего она не понимала, это почему она сидела у него на коленях, когда он учил ее магическим заклинаниям, и почему Закин не мог заставить себя прикоснуться к ее волосам, хотя его руки были так близко, но в последний момент он отдергивал их. С другой стороны, Нефи выглядела встревоженной, но не расстроенной. Она была очень счастлива и взволнована, ожидая, когда он наконец прикоснется к ее волосам. Хотя повелитель этого замка мог делать все, что ему заблагорассудится, он останавливался, когда Валер подходила к нему, и вел себя так, будто ничего не произошло. Она записывала все это в свой дневник по ночам, а также то, что Закин пообещал Хуре и Нефи, что отвезет их в замок старшего повелителя демонов, чтобы они могли осмотреться. На следующее утро Закин отвел Валер и Нефи в магазин Мануэлы, которая была очень рада видеть милую девочку и сразу же начала ее наряжать, спрашивая Закина, может ли она оставить ее себе навсегда. Закин сказал ей, что она не вещь, которую можно отдать, прежде чем они все вышли из ее магазина. Закин уже устал от походов в ее магазин, но у него не было другого выхода, потому что у зеленоволосой девочки не было ничего, кроме доспехов. Нефи прервала его мысли и сказала, что ей, кажется, нравится ее новое платье, и Закин понял, что ей действительно нравится ее милое платьице. Вскоре Валер подбежала к Закину и взяла его и Нефи за руки, идя между ними. Закин сразу почувствовал тепло, понимая, что это чувство отличается от того, что он испытывает к Нефи, и это скорее чувство защиты, как будто он защищает своего ребенка. Пока Закин размышлял над этим, Чистел шла по рынку в своей обычной одежде, которую она не носила бог знает сколько времени. Она шла и думала о том, как ей удалось отложить поиски Закина, не участвуя в них. Не раскрывая подробностей о его местонахождении, но думала, что он, скорее всего, никогда не узнает о ее поступке. Она думала, зачем она это сделала для демона, но в то же время хотела, чтобы он жил счастливо с Нефи и, возможно, когда-нибудь завел собственных детей, потому что думала, что он будет очень любящим отцом. В конце концов, у нее было только одно желание, чтобы, когда она умрет, они пришли к ее могиле и положили цветы. Внезапно она увидела Закина с Нефи и ребенком между ними и приняла его за их биологического ребенка. Она подбежала к ним и спросила, как они уже успели завести ребенка, что смутило и его, и Нефи, и Закин ответил, что он еще ничего не сделал с Нефи. Валер выглядела растерянной и спросила Закина, кто эта женщина, и сам Закин не понимал, кто она такая. Это разбило ей сердце, и она заплакала, а Нефи напомнила Закину, что это Чистел, леди-рыцарь. Он сразу вспомнил ее, но сказал, что не узнал, потому что никогда не видел ее без доспехов. Прежде чем он успел ее представить, к ней подбежали 3 голубых ботаника и сказали, что ей небезопасно ходить без защиты. Они сразу заметили Закина, который посмеялся над ними, а Валер, казалось, была на грани, готовясь разорвать их своими драконьими когтями. Закин сказал ей успокоиться, и она послушалась. Когда Чистел ушла, он спросил ее, обижали ли ее когда-нибудь рыцари, но она ответила, что демону не нужна причина, чтобы ненавидеть рыцарей. Закин подумал, что это справедливо, и отвел их в замок бывшего архидемона. Валер сразу заинтересовалась и сказала, что это место кажется ей знакомым, а потом добавила, что, по ее мнению, раньше здесь было логово дракона, потому что здесь другая мана. И ее дом был таким же. Закин заинтересовался и открыл дверь своей эмблемой, и они все вошли. Они увидели магического голема, который должен был охранять это подземелье, но они пошли дальше. И вдруг Валер заметила магический круг, который, по ее словам, был сделан драконами. Закин похвалил ее и сказал открыть печать, а сам пошел на вторую базу с Нефи. Но остановился, когда Валер посмотрела на них.
Они все вошли внутрь, и Закин открыл еще одни ворота, которые вели в большую комнату, которая сразу же осветилась. Огромная комната оказалась невероятной библиотекой, заполненной всевозможными книгами. Он обрадовался и сказал девочкам, что им нужно найти все, что связано с эмблемой Архидемона, если это возможно. Они начали искать, когда Валер подошла к Закину и спросила, сможет ли она когда-нибудь стать такой, как он. Закин ответил, что драконы живут 1000 лет, и есть большая вероятность, что она станет намного сильнее его. Валер с сомнением посмотрела на него и спросила, сможет ли она прожить с ним все это время. Закин даже не оторвал взгляда от книг и сказал, что она может оставаться здесь столько, сколько захочет, и уйти, если захочет. Она сразу же прижалась к его ногам и сказала, что никогда его не бросит, а Закин удивился, почему он так изменился. Его мысли прервались, когда Валер нашла книгу с информацией о 12 священных мечах. Он сразу же выхватил ее у Валеры и начал читать, когда заметил, что между церковью и демонами определенно есть какая-то связь. Когда он впервые увидел священный меч, у него было ощущение, что он где-то видел эти руны. Но теперь это подтвердилось, когда он сравнил руны на изображении меча с эмблемой своего архидемона и понял, что они написаны на одном и том же магическом языке. Он взял книги и сказал девочкам, что они могут взять любую книгу, какую захотят, и ушел вместе с ними. Тем временем Чистел появилась в церкви, где ее ботаники сказали ей, что скоро придет сэр Рафаэль, легендарный лидер священных рыцарей, который убил больше всего колдунов. Внезапно перед ними появился Рафаэль, и они все поклонились этому огромному человеку. Он спросил, кто из них бывший священный рыцарь, у которого отобрали меч. И когда Чистел ответила, что это она, он сразу спросил, сколько колдунов она убила до сих пор. Она была ошеломлена его прямолинейностью, но смело ответила, что не считает количество убитых колдунов показателем ее характера. Голубые ботаники за его спиной описались, когда сказали Чистел говорить осторожно, потому что они не смогут ее спасти. Но огромный мужчина громко рассмеялся и сказал, что никто никогда не осмеливался так с ним разговаривать, особенно девушка. Он сказал ей, что она может забрать свою храбрость с собой на небеса, что напугало Чистел, но, к счастью, в последний момент появился папа и сказал Рафаэлю отступить, потому что он не имеет права никого убивать. Он ответил папе, что не разговаривает с политиками, и Чистел вступилась за него, сказав, что ему нужно быть осторожнее с папой. Рафаэль разозлился и достал свой меч, направив его на нее, и сказал папе, что меч выбирает своего хозяина, поэтому, если он не хочет отдавать ей меч, она должна умереть, чтобы меч достался кому-то другому. Папа сразу же вернулся и отдал меч Чистел, которая ожидала, что Рафаэль попытается сразиться с ней, но он просто ушел. А она осталась в своей комнате, гадая, было ли это все его планом. Тем временем Закин разговаривал с Барбом в баре, смеялся над тем, что Закин усыновил ребенка, и налил ему выпивки, прежде чем предложить стать управляющим замка подземелья. Закин сразу же отказался, но они договорились, что Барб возьмет пару книг в обмен на информацию. Барб сказал ему, что в город прибыл новый священный рыцарь, который предположительно съел плоть дракона и, как говорят, убил 499 колдунов. По его словам, его специально вызвали, чтобы разобраться с Закином, так что ему нужно быть осторожнее. Пока Закин спрашивал, как прошла ночь, дверь позади них неожиданно открылась, и вошел никто иной, как Рафаэль, и все смотрели на него. Барб описывал, что Рафаэль был огромным мужчиной со шрамом на лице, когда они обернулись и увидели его во плоти, готового к бою. Они оба обернулись и увидели, что на них смотрит огромная гора, что сразу же напугало Барба до смерти, а барменша просто упала в обморок при виде улыбки этого человека. Барб встал, перепуганный до смерти, приготовился к бою и начал читать заклинания, направляясь к Рафаэлю, который достал свой меч. Но прежде чем он успел что-то сделать, Закин использовал свою магию, чтобы нейтрализовать заклинание Барба. Барб огляделся и спросил Закина, не сошел ли он с ума, потому что этот человек может убить его в любой момент. Но Закин сказал ему успокоиться и сесть на свое место, потому что он не думает, что этот человек пришел сюда драться. Рафаэль улыбнулся Закину и признал, что у него, похоже, больше мозгов, чем у большинства колдунов, которых он знает. А Закин удивился, почему этот священный рыцарь, который якобы убил 499 колдунов, не излучает никакой враждебности или насилия. Закин предложил ему сесть и сказал, что они могут поговорить, и рыцарь с радостью согласился и сел напротив архидемона. Тем временем Барб пошел за стойку, а хозяйка бара умоляла его спасти ее дочь. Барб никогда раньше не использовал свои заклинания во благо, так что это было для него впервые, и он с напряженным видом пытался исцелить ее. Закин подумал, что он пригласил этого человека сесть и поговорить,
но ему действительно не о чем было говорить. Он подумал, как бы ему хотелось оказаться на месте Барба и помочь девушке, хотя ей ничего не нужно, она просто потеряла сознание на время. Он снова повернулся к Рафаэлю и спросил, есть ли у него к нему какое-то дело. Рафаэль взял свое пиво и сказал, что слышал, что Архидемон связался с его священными рыцарями, и спросил, не он ли это. Закин сразу понял, что он говорит о Шастеле, и сказал, что он не очень похож на злого Архидемона, на что рыцарь рассмеялся и сказал, что несмотря на свой маленький рост, у него действительно злодейское лицо, о котором он так много слышал. Закин огрызнулся, сказав, что слышал о его хобби — убивать колдунов, и спросил, почему он так спокоен, когда перед ним два колдуна. Рафаэль сделал большой глоток и ответил, что все, что он сделал, это потушил угли, которые однажды могли бы превратиться в лесной пожар. Закин был в замешательстве, потому что ожидал, что человек, убивший 500 колдунов, будет более жестоким и дерзким, но этот человек казался гораздо умнее. Рафаэль нарушил молчание и прямо спросил, сражался ли он с Шастел, и если да, то представляла ли она для него угрозу. Закин честно ответил, что не знает, насколько она была для него опасна, но точно знает, что она была самым грозным противником, с которым он когда-либо сталкивался. Рафаэль сразу же сказал, что это значит, что она бесполезна для церкви, и ее нужно немедленно устранить. Закин был в замешательстве и спросил, о чем он говорит. И Рафаэль рассказал, что когда церковь захотела продолжить охоту на нового Архидемона, она возразила и даже отказалась от должности священного рыцаря. По его словам, это дает церкви достаточно оснований избавиться от нее. Закин удивился и спросил, как она могла поставить себя в такое неловкое положение, и согласился, что если она действительно так сказала, то она им не нужна. Наконец Рафаэль встал со стула и сказал Закину, что его дело здесь закончено, и он уходит. Но Закин понял, что этот человек пришел сюда только для того, чтобы подтвердить связь между ним и Шастел, что даст ему вескую причину уничтожить ее. Он остановил его на полпути и сказал Рафаэлю, что у Шастел много друзей в этом городе, которые будут очень горевать о ее смерти. А этот город — его территория, поэтому если Рафаэль перейдет границы и сделает что-то безумное, с ним разберутся соответствующим образом. Рафаэль сказал, что никогда не думал, что Архидемон будет заботиться о людях, но Закин сказал ему, что если он хочет остаться в живых, то должен держаться в рамках и воспринимать это как серьезную угрозу. Рафаэль рассмеялся и сказал, что Закин именно такой, каким он его себе представлял, и что церкви нужно потушить и этот уголек, пока он не превратился в адское пламя. Барб посмотрела на Закина и спросила, что он задумал, и предложила убить рыцаря при первой же возможности. Закин опустил глаза и сказал, что тогда ему нужна помощь. Барб тут же схватила его за воротник и спросила, хочет ли он, чтобы Барб умерла. Но Закин сказал, что хочет, чтобы он пошел в церковь и проверил, как там Шастел, чтобы убедиться, что с ней все в порядке. У него есть продвинутые знания в области телепортационной магии, что облегчит ему задачу. Он пообещал добавить пару дополнительных книг за свои хлопоты, и Барб встала и телепортировалась, оставив счет за выпивку Закину. Через некоторое время он вернулся домой и увидел, что Нефи ждет его возле трона. Он сказал ей, что ей нужно было поспать, но она ответила, что Вейл хотела дождаться его возвращения, но заснула от усталости, потому что весь день много работала. Она принесла все книги из библиотеки и уже разложила их так, чтобы он мог сразу их прочитать. Закин сел рядом с Нефи, и в какой-то момент они уже собирались поцеловаться, когда Барб телепортировался в замок и позвал Закина. Он высунул голову, а Закин стоял перед ним, злясь, что тот испортил момент, и Барб не понимал, в чем дело. Он тут же вышел вместе с Шастел на руках, которая выглядела бледной. Он сказал Закину, что ее, похоже, отравили, и Закин тут же велел Нефи приготовить все для лечения. Они все собрались вокруг Шастел, когда Вейл проснулась и увидела перед собой рыцаря со священным мечом. В ней закипела ненависть, она потеряла контроль и превратилась в дракона, прежде чем напасть на Шастел, которая была без сознания. К счастью для нее, Закин был рядом и схватил ее за руку, сказав, чтобы она успокоилась. Она сердито посмотрела на Закина и спросила, что он, черт возьми, делает. Но Закин сказал, что Шастел его гостья, и он не позволит причинить ей вред. Вейл все еще злилась, и Закин спросил, почему она злится именно сегодня. Вейл ответила, что хочет убить любого рыцаря со священным мечом, потому что один из них убил ее отца, когда она пыталась вернуться. Он сказал ей, что убийство Шастел, которое не имеет никакого отношения к ее отцу, не принесет ей ни радости, ни утешения, потому что, независимо от того, выживет Шастел или умрет, настоящий убийца будет жить, как ему заблагорассудится. Она спросила, что он вообще знает о мести.
И он очень красноречиво ответил, что месть лучше всего, когда ты находишь человека и ломаешь его физически и морально, доводя до отчаяния, когда он сам просит о смерти. Но ты не даешь ему ее, когда он больше всего этого хочет. Но ты держишь его в живых, пока твоя душа не успокоится. Этот ответ шокировал и ее, и Нефи, когда Вейл спросила, мстил ли он когда-нибудь кому-нибудь. Закин ответил, что мстил, но человек сразу же умер, и он не получил от этого никакой радости. Он сказал ей не волноваться, потому что когда они найдут настоящего убийцу, она сможет привести его сюда, потому что у Закина есть первоклассные пыточные устройства, которыми она может воспользоваться. Это снова удивило Нефи и Вейл, потому что они не могли понять, что за человек этот архидемон. Через некоторое время Шастел наконец очнулась и увидела, что Закин сидит рядом с ней. Он сказал ей, что ее отравили, и только благодаря Нефи она осталась жива. Она сказала ему, что понятия не имеет, кто ее отравил, потому что она вышла на встречу с незнакомцем, который прислал ей письмо. Незнакомец утверждал, что он из секретной организации в церкви, которая хочет поддерживать сосуществование с колдунами, но ничего не объяснил перед уходом. Когда она вернулась, ее чай был на месте, и она отравилась прямо перед тем, как пришел Барб. Закин сказал, что это не мог быть Рафаэль, потому что он бы сразу отрубил ей голову, если бы захотел, и Шастел согласилась и пошла спать. На следующее утро ее заставили переодеться в служанку, потому что Закин сказал, что она может остаться здесь ради своей безопасности, но должна отрабатывать свое содержание. Она снова увидела Вейл с тех пор, как они впервые встретились на рынке, и попыталась тепло поприветствовать ее. Но Вейл, похоже, не испытывала к ней никакой симпатии и назвала ее глупой, прежде чем убежать. Закин извинился за нее и рассказал, что когда она была маленькой, ее отца убил один из рыцарей со священным мечом, и с тех пор она ненавидит церковь и ее рыцарей. Шастел стало жаль ее, и она спросила, не лучше ли ей уйти. Но Закин сказал ей не волноваться, потому что Вейл всего лишь ребенок, который не может выразить свои чувства, и заверил ее, что она не причинит ей вреда, потому что у нее есть своя гордость. Она начала работать у него в доме горничной, но хотя Вейл пообещала не причинять ей вреда, она начала подшучивать над ней, бросив в нее лягушку, прежде чем убежать. Закин прибежал из библиотеки, чтобы проверить, как она, и увидел, что священный рыцарь плачет на полу, потому что боится лягушек. Закин сказал ей смириться с этим, потому что он никогда не обещал, что Вейл не будет с ней шутить. И действительно, она снова заглянула и бросила в нее еще несколько лягушек, а потом упала на пол и заплакала, поскользнувшись. Закин удивился, как эта женщина вообще выжила, ведь она совершенно бесполезна вне боя. Той ночью Вейл снова начала писать в своем дневнике, в котором написала, что новый священный рыцарь, похоже, полный тупица, который не заслуживает такого красивого имени, как Шастел. Она написала, что ее невероятно легко разыграть, потому что она может просто бросить ей под ноги кожуру, и она обязательно поскользнется. Она задается вопросом, как эта женщина вообще стала рыцарем, если не может увернуться даже от банановой кожуры. Она также написала, что женщина, похоже, боится почти всего, что движется, например, пауков или змей, и убегает при первом же их появлении. Она утверждает, что с ней слишком легко шутить, и, честно говоря, это становится скучно. Она закрыла книгу, когда в дверь постучали, и в комнату вошел Закин и сел рядом с ней. Вейл ожидала, что он накричит на нее за то, что она шутит по ночам, но он сказал, что кроме еды она может шутить сколько угодно. Он перешел к главной теме, и сказал Вейл, что знает, что ей нравится здесь жить, но в то же время он знает, что у нее есть незаконченные дела в другом месте. Он сказал ей, что она может уйти, когда захочет, но она должна знать, что его двери всегда будут открыты для нее, и Нефи будет ждать ее, когда она вернется. После этого разговора Вейл стала намного счастливее и снова заснула. Тем временем Нефи и Шастел вместе приняли теплую ванну в недавно построенной бане, а потом легли спать. Во сне Вейл увидела кошмар о том, как она нашла своего отца мертвым, а над ним склонился священный рыцарь, и это разбудило ее. Она с тревогой вернулась в комнату Шастел и достала свои когти, прежде чем подойти к ней. Но, к всеобщему удивлению, она просто начала нежно щипать ее за щеки, удивляясь, как эта женщина вообще выжила в бою, ведь она спит, как убитая. Чуть позже, когда Закин спал на своем троне, к нему подбежал Нефи, выкрикивая его имя, и сказал, что Вейл исчезла из своей комнаты и ее нигде нет в замке. Некоторое время назад Вейл была в своей комнате и писала в дневнике. Она написала, что Закин попросил ее стать его и Нефи дочерью, и это было большим сюрпризом, но она была рада это услышать. Она призналась себе, что ей нравится быть здесь, получать поглаживание по голове от Закина и объятия от Нефи. Однако это поставило ее перед дилеммой. Она так сильно хотела остаться здесь, что была уверена, что это заставит ее забыть о месте, но она не хотела этого делать ни за что на свете.
Поэтому Вейл решила, что больше не может жить с Закином. Она написала последние слова в своем дневнике наблюдений за архидемоном и с тяжелым сердцем закрыла его. Она вылетела из замка, поблагодарив Закина за то, что он попросил ее стать его дочерью и дал ей право принять решение. Вскоре она подошла к подземной лестнице, ведущей в замок предыдущего архидемона, и начала спускаться, не подозревая, что за ней кто-то следит. Вскоре Вейл подошла к воротам замка и подумала, что внутри она сможет найти достаточно знаний и силы, чтобы убить владельца священного меча. Закин устроил так, чтобы она могла войти в замок самостоятельно. Но когда Вейл попыталась открыть двери замка, она заколебалась, понимая, что если она возьмет что-то из замка, не сказав Закину, то предаст его. Как только она приоткрыла дверь, она услышала чей-то голос позади себя. Вейл запаниковала, обернулась и увидела, что за ней последовал Раф. Но когда она увидела священный меч за его спиной, к ней вернулись ужасные воспоминания о прошлом. Она вспомнила священного рыцаря, который был весь в крови и ел плоть дракона. Хотя тогда она не могла ясно разглядеть его лицо, она узнала шрам на его лице и поняла, что это тот самый человек, который убил ее отца. Раф спросил ее, кто она такая, и ярость Вейл взяла верх над ее рассудком. Она превратила свои руки в драконьи когти и расправила крылья, чтобы наброситься на него. Раф вытащил меч и замахнулся на нее, и Вейл поняла, что нападать на священного рыцаря без плана было самоубийством. Она поняла, что обречена, и в этот момент беспомощности могла только позвать Закина. И он появился как раз в тот момент, когда меч Рафа собирался ударить Вейл. Закин заблокировал меч, а затем сказал Вейл, что ведет комендантский час, чтобы она не могла выходить из дома так поздно ночью. Вейл была потрясена, увидев его здесь, и спросила, как он сюда попал. Он ответил, что был уверен, что она придет сюда, поэтому попросил Барба телепортировать ее. Как только он это сказал, появился Барб и сказал Закину, что он не его личный водитель. Вейл не получила ответа на свой вопрос и спросила Закина, почему он здесь, если она его предала. Он просто сказал ей перестать беспокоиться о каждой мелочи и нежно погладил ее по голове, заставив Вейл отказаться от побега. Она обняла Закина и извинилась за то, что убежала, плача, а он мягко улыбнулся ей. Нефи была по другую сторону портала Барба, и поскольку она тоже волновалась, Закин заверил ее, что Вейл в безопасности с ним, и они скоро вернутся домой, решив еще одну проблему. С этими словами он оставил священный меч Рафа и сказал ему, что его уже предупреждали не переходить границы. Раф рассмеялся и спросил, с каких это пор колдуны защищают других. Закин сказал ему, что Вейл — его дочь, и священный рыцарь был ошеломлен, услышав это. Затем Закин попросил Вейл отойти и сказал Рафу защищаться изо всех сил, если он не хочет умереть. Раф заявил, что ему еще рано умирать, и высвободил истинную силу своего священного меча Метатрона. Меч был охвачен синим пламенем и излучал сильное давление, которое разрушило магический круг Закина. Раф хвастался, что его меч обладает очищающим огнем, который однажды убил архидемона и сжег всю его магию. Вейл и Барб забеспокоились, но Закин сказал дочери, что сейчас научит ее, как отомстить. Он сказал, что, позволив врагу показать всю свою силу, а затем сокрушив его, они смогут отомстить самым приятным образом. Закин бросился на Ропа, который замахнулся на него своим священным мечом. К его удивлению, Закин заблокировал его атаку магическим барьером, который не исчез даже после контакта с очищающим пламенем. Закин объяснил, что, сражаясь с чистилом, он улучшил свой барьер. Его последний защитный барьер называется Небесная чешуя, и он постоянно поглощает магию из воздуха, чтобы восстановить себя в наилучшем состоянии. Затем он оттолкнул Рафа, который снова активировал очищающий огонь и бросился вперед. Он замахнулся мечом на Закина, но попал только в землю. Но даже тогда его удар был настолько мощным, что перед ним образовалась огромная дыра, которая загорелась. Закин легко уклонился от атаки. А когда Раф снова напал на него, он просто оттолкнул его своим нерушимым барьером. Священный рыцарь снова напал на него, и на этот раз ему удалось разрушить барьер. Закин заметил, что его барьер еще далек от совершенства, если он выдерживает всего 3 удара. Раф снова бросился на него, и Закин использовал магию физического усиления, чтобы ударить его о дверь замка. Теперь, когда раздражающее очищающее пламя исчезло, он мог свободно использовать все виды магии.
Вейл зааплодировала ему, и Закин оценил ее реакцию. Затем он снова сосредоточился на битве и подумал, что Раф должен быть побежден, потому что, в конце концов, священные рыцари не так сильны, как колдуны. К его удивлению, Раф все еще поднялся и сказал, что он довольно силен. С другой стороны, Чистиль пришел к Нефе и спросил, где Закин. Она немного нервничала, увидев темную тень на полу, и Нефи рассказал ей об исчезновении Вейл и о том, что Закин защищает ее от нападавшего. Чистиль разрывалась между желанием пойти и помочь Закину и желанием остаться, потому что она, должно быть, была причиной, по которой Вейл ушла из дома. Не в силах принять решение, она упала на колени и начала беспокоиться о своем будущем. Она была уверена, что церковь убьет ее, и думала, стоит ли ей теперь встать на сторону колдунов. Она отбросила эту мысль, и Нефи попытался ее утешить. Чистиль спросила, не собирается ли она уходить, и Нефи ответил, что Закин приказал ей остаться здесь. Чистиль сказала Нефи, что завидует ей, и Нефи ответил взаимностью. Чистиль была ошеломлена и рассмеялась, сказав, что у Нефи нет причин ревновать, но Нефи ответил, что Чистиль может свободно пойти к Закину. С другой стороны, у нее есть приказ оставаться здесь. Чистиль закричала, что если она хочет пойти к Закину, то может просто не подчиняться его приказам, но Нефи отказался это сделать. Она застала Чистиль врасплох и обняла ее, сказав, что ее работа встречать Закина дома, как настоящая домохозяйка. Чистиль заплакала, сказав, что тоже хотела бы помочь Закину, хотя она должна быть его заклятым врагом. Слезы не переставали течь, когда Чистиль призналась, что не знает, что ей теперь делать. Она не хотела сражаться с Закином, а хотела сражаться рядом с ним. Нефи взъерошил ее волосы и сказал, что она уже знает, что делать. Он рассказал, что во время их первой встречи Чистиль сказала, что Закин выглядит одиноким. Нефи сказал, что она завидовала тому, что кто-то, кроме нее, может понять Закина. Но она также была рада, что есть люди, которые могут его понять. Увидев ее такой спокойной, Чистиль поняла, что Нефи сильно повзрослела, потому что может свободно любить Закина. Благодаря ее словам, Чистиль теперь знает, что делать. Она без колебаний прыгнула в тень на полу и добралась до пещеры, где все еще стоял Раф, несмотря на серьезные травмы. Он глубоко вздохнул, и его раны мгновенно зажили, и Закин понял, что слухи о том, что он ест драконье мясо, были правдой. Закин сказал Вейл, что хорошо, что Раф не умрет так легко, потому что у нее будет много времени, чтобы хорошенько его наказать. Раф заметил, что его здесь, похоже, сильно ненавидят, и Вейл сказала ему, что ее отец Арабас был ее гордостью и работой, но он убил его. Священный рыцарь был потрясен, узнав об этом, как и Закин и Барб. Арабас был легендарным драконом, который прожил больше 1000 лет, и Закин не думал, что кто-то на уровне Рафа сможет победить его. Вейл продолжила свой рассказ, сказав, что ее отец был добрым, мудрым и отзывчивым, и люди называли его мудрым драконом. Однажды к нему пришли святые рыцари, и он ушел с ними. Он так и не вернулся домой, и когда Вейл через неделю решила его найти, она нашла труп своего отца, пронзенный священным мечом, и демоноподобного мужчину, пьющего его кровь. Это зрелище было невыносимо для нее, и она потеряла силы летать. Она упала на землю, и горе от потери отца постепенно овладело ее сердцем. Она вспомнила, сколько раз ее отец помогал людям, а они в конце концов предали его. Когда она закончила свой рассказ, Раф сказал Вейл, что если она дочь Арабаса, то он убьет и ее. Он бросился на нее, но Закин встал между ними и отбросил его своей магией усиления. Раф приземлился на ноги и снова бросился на Вейл, которая решила отбросить его своей магией. Закин попытался остановить ее, но было слишком поздно, и ее драконья магия столкнулась со священным мечом гнева. Однако, когда пыль от взрыва рассеялась, оказалось, что Чистиль появилась на месте вовремя и удерживала Рафа. Барб запаниковал, поняв, что забыл закрыть портал, а Закин удивился, что Чистиль смогла остановить Вейл и Рафа одновременно. Тем временем Вейл не понимала, что здесь делает Чистиль. Она ответила, что они никогда не ладили, но она просто хочет нормально поговорить с ней.
Зак и Пэт погладили Вейл по голове, сказав, что ей тоже стоит попробовать решить их проблемы разговором. Затем он обратил внимание на раненого Рафа, который теперь стоял на коленях, и спросил, почему он так жалко умирает. Он сказал, что нет смысла убивать того, кто практически умоляет о смерти, и Вейл и Чистиль были потрясены, услышав это. Закин объяснил, что как только Раф услышал имя Арабас, вся его жажда крови и решимость исчезли. Чистиль вдруг кое-что поняла и спросила Рафа, не он ли отправил ей письмо от имени Арабаса. Закин был в замешательстве и попросил Рафа все объяснить. Внезапно Закин почувствовал странную и пугающую энергию, исходящую из замка Архидемона. Голем-хранитель, который спал в замке, вышел из разбитых ворот, и темная аура, которую он излучал, была настолько сильной, что Чистиль стало трудно дышать. Когда голем полностью вышел из ворот, Закин понял, что он излучает ту же ауру, что и демон, но не такую страшную. Он понял, что голем был создан по образцу демонов, а затем заметил, что он поглощает ману из окружающей среды, чтобы подпитывать себя. Закин подумал, что такими темпами он высосет всю жизненную силу из окружающих, и это уже начало сказываться на Чистиль. Вейл сказала Закину, что это страж замка, и он понял, что столкновение священных мечей, должно быть, активировало его. Он попытался приказать голему вернуться с помощью своего герба Архидемона, но это не сработало. Внезапно голова голема начала поворачиваться, и он широко раскрыл пасть, чтобы выпустить в них мощный луч. Закин сказал всем увернуться, и у него едва хватило времени, чтобы схватить Чистиль и увести ее с пути луча. Он запаниковал, когда заметил, что Вейл не смогла увернуться и попала под луч голема. Однако она совсем не пострадала. Когда Вейл открыла глаза, она увидела, что Раф закрыл ее своим телом, даже потеряв при этом руку. Все были потрясены, а Закин разозлился на голема. Он использовал свое продвинутое заклинание барьера и ударил голема, повалив его на землю и успешно уничтожив. Затем он бросился к Вейл, спрашивая, все ли с ней в порядке. Она была в порядке, но Раф получил очень серьезную рану, которую не смогли бы вылечить даже его драконьи силы. Закин спросил его, зачем он это сделал, и священный рыцарь ответил, что просто выполнил свой долг. Раф попытался встать, но не смог, и Закин заметил, что он, похоже, хочет искупить свою вину. Он попросил Рафа объясниться, и старый рыцарь с трудом дышал, глядя на Вейл, которая напомнила ему ее отца Арабаса.